Я не могу войти! Это твой дом? Я положил ключ, а он случайно свалился в реку. Меня зовут Брон. Здравствуй, Брон. А, ты Дан! У меня тут есть кое-что интересное. Легендарный рок самого Рагнара Лодброка. Ты нашел рок Рагнара? А ты уверен? Скажу честно, друг, точно не знаю. Это старый рок Данов. Помоги мне попасть внутрь, тогда и посмотришь. Говорил с ним. Он рассказал о своем томлении, и теперь я должен либо идти за ним, либо следовать по пути исполинов. Зачем голоса говорили со мной? Я слышу песнопение и чувствую борьбу. Несогласие среди ангелов. Это печаль меня. Когда-нибудь я попрошу у Бога прощения за все свои ошибки. Здесь сияние ярче, ибо он дал мне узреть.
пойди-ка погуляй. Здесь пронизано странной силой. Я хочу взглянуть на этот рог. Я давно его спрятал. Прости, я уже не помню где. Давай поищем вместе. Да! Теперь вспомнил. Он должен быть где-то здесь. Отлично, друг. О, гляди-ка. Это не рог. Дай мне посмотреть. Стой! Воры! Сволочь, прочь из моего дома! Он сказал, что это его дом. Ты не знаешь, кто я такой. Вас обоих запорят до крови и подвесят у городских ворот. Друг, это все большая ошибка. Дан, если тебя обманули, верни мою вещь и помоги мне убить вора. Он мой друг. Я не стану его предавать. О, спасибо, Дан. Так умрите же оба, негодяи. Ну, с Богом. И что все это значит? Он хвалился об этой вещице на всю деревню. Оставь себе. Ты заслужил. Ха. Жаль, что мне не удастся услышать гулкий рев рога Рагнара.
Столько злобы. Этот край кто-то проклял. Во имя Одина. Проклятие Нидингов снято.
Сигурд, отдашь мне тот камень? Нет, он нужен мне для башни. Сигурд, твой отец сказал, что ты ухаживаешь за Сефой. Нет, уже нет. Она сказала, у меня лицо как у кита, и я плюнул ей на ногу. Негоже так звать любимого. А Сефа знает, что ты разорвал ваш союз? Знает. Я сказал ей искать другого Дренга. И она начала плакать. Зачем? Это глупо. Сигурд, твоя жестокость выйдет тебе боком. Вот я бы тебя не предала. Потому что мы друзья. А в любви все иначе, чем в дружбе. Любимые предают друг друга, и этого не избежать.
отвали! Хватит, Аскин! Его дух разозлится! Какой такой дух? У Данов нет души! Этот муж — павший воин и заслуживает уважения. Где его топор? Без него он не попадет в Вальгалу. Хури убежал с ним. Не бей нас. Мы это не со зла, правда? Я вас не трону. Я лишь хочу вернуть этот топор. Куда убежал Хури? Куда-то туда. Он хотел поиграть. Побеждать чудищ. Покажи, что там впереди. Лети, Сюнин. Звезда, моя звезда, лишь смерть и жало может разделить нас, но ей томление не унять. Преград земли и моря не в силах мы принять. Тебе не чужда поэзия. Глядишь, ты сможешь мне помочь. И с чем же? По словам одной ведьмы, укус пчелиного жала несет мне смерть. Но моя любовь держит пчел. И ты не можешь сам отнести любовное письмо из-за этих пчел? Я могу его передать. Любой, кто готов сделать это для Гила, наверняка мыслит схоже. Скажи, тебе по нраву и тычинки, и пестики? Мне по нраву очень многое. Я был уверен, что ты все поймешь. В этом письме буря моих чувств, и пусть тебя направляет сердце. Если найду твою любовь, я все передам. Ведь твои слова точно укажут путь к тому, кого ты жаждешь. Спасибо! Спасибо тебе! Ты сияешь, словно луч света, что пронзил облака одиночества.
На языке сладкий меда вкус, но вместе с тем жало пчел укус. Как в любви, ничего не скажешь наверняка.
Видимо, заперто с той стороны. Weather, emotional weather.